Всем привет, меня зовут Ольга, кто меня не знает. Давно не записывала видео, вот сегодня хочу исправить этот момент, тем более есть повод. Не обращайте внимания, у меня немного грубый голос, потому что болит горло и кашляю очень сильно. И поэтому сегодня я хочу рассказать вам про очень классный способ, как с помощью чая и чайных добавок можно восстановить голос и убрать такой вот мокрый, тяжелый кашель. Для того, чтобы сделать такой чайный коктейль, нам понадобится всего три вещи. Первое – это вот такой вот красный чай. Ну, в принципе, можно любой добавить красный чай, не путайте с каркаде. Красный чай – это то, что мы в России называем черным, но по китайской классификации он красный. То есть нужно немного красного чая, буквально грамма 3. Нужно вот такой вот корень солодки, он у нас всегда в магазине в наличии. Для пущей эффективности мы советуем этот корень солодки сначала разрезать, вот, прежде чем заваривать. И вот такой вот чабрец с Тяньшанских гор, он очень крутой, он не просто там какие-то веточки, а он прямо сейчас пытаюсь достать вот такими вот цветочками. В общем, всю эту красоту нужно заварить в термосе, в литровом. Можно просто взять больше объем, но залить именно литр воды и настоять минут 20. И в течение дня пить. Я вам гарантирую, что за 2 дня таких чаепитий полезных у вас вот этот вот влажный тяжелый кашель, он вас просто покинет, и вам будет очень хорошо. Ну и плюс, конечно, что это очень вкусно, потому что обычно солодка, она такая неприятная, сладкая. Ну, все мы с детства помним, что это такое. Вот. А чабрец, он на себя забирает вкус, и получается очень-очень классно. Даже, кстати, маленькие дети могут этот чай пить, и это будет очень полезно. Поэтому меньше лекарств, больше чая, будем оздоравливаться. Вот. Всем хорошего дня.